Константин Бальмонт. Россия. Есть слово, и оно едино. Россия. Этот звук свирель. В нем воркованье голубина. Я чую поле, в сердце хмель, позвавший птиц к весне апрель. На иве распустились почки, береза слабые листочки раскрыла. Больше снег не враг. Трава взошла на каждой кочке, заизумрудился овраг. Тоска ли в сердце медлит злая? Гони, свой дух утихомирь. Вновь с нами ласточка живая, Замурского отвергшись края, в родимую влюбилась ширь. И сердце, ничего не зная, вновь знает нежно, как она, что луговая и лесная зовет к раскрытости весна. От солнца ласка властелина, весь мир одно окно лучу, светла в предчувствии долина. О чем томлюсь, чего хочу, всегда родимого взыскую, люблю разбег родных полей, вхожу в прогалину лесную, нет в мире ничего милей. Ручьи, луга, болота, склоны, в кустах для зайца уголок, в пастушью дудку вдунул звоны, качнув подснежник ветерок. Весенним дождиком омочен, весенним солнцем разогрет, мой край в покров весны одет, нерукотворно беспорочен, другого в мире счастья нет.